Доброе утро, уважаемые подписчики и гости канала Коза Золотая Степь. Меня зовут Светлана. Сегодня суббота, и я могу снять ролик. Утро сегодня морозное, хотя по прогнозу было написано минус 24, на самом деле минус 27. Ветер северный, пронизывающий. Очень холодно. Быстро-быстро бегом бегаем от сеновала до сарая. Задала зерно своим козам. Накормила козла, кастратов. Принесла сено. Ну и постояла немного, понаблюдала за ними. Сейчас я камеру разверну и покажу вам суть дела, о чем я решила снять. Ну, это еще раз внимательность и внимательность. Все мы бегом-бегом, а надо остановиться и понаблюдать. А как же живут наши козы тогда, когда меня нет в сарае? Что тут происходит? Зерно свое они уже поели. Вот в этой клеточке у меня две козочки, Маруся и Веста. Они едят и зерно здесь, и вот тут в углу у них такая кормушка отгороженная. Сено я им кладу сюда, потому что они такие мелковатые козочки. И чтобы их не обижали, они вот тут едят. А вот там вот отрезанные канистры прикрученные. Туда я им накладываю зерно. Так, вот Виктория прячется за меня. Вот в этой средней клетке у меня вот двойняшки. Это Верба и Зорька и Виктория, они втроем. После того, как они поедят зерно, я клетку открываю, их выгоняю, клетку закрываю, чтобы сберечь дверь. Вот в угловой клетке у нас сейчас Чекушка находится. Так, ну-ка, хватит вам. Освещение. Так, в углу у нее кормушка с зерном. Она съедает свое зерно, поэтому она целый день здесь находится закрытой. Если ее выпустить сразу после того, как я даю зерно, она его не доедает, а потом уже, считайте, все. Вот она подбирает его, не спеша. В углу вот тут сено кладу ей. Она и ночует здесь. Так. Дальше. Дальше что? Так, буду освещать своим фонариком. Вот она, Найда. Так, Найда, я не поняла, ты развязалась, что ли? Да, развязалась. И вот таким образом, если она развязалась, она стоит, значит, вот тут, посредине кормушки, гоняет, ну, не боится ее только Марта, но Марта вот у меня сегодня была, я ее перевязала на место Найды. Почему она к ней так жмется, к Найде, прижимает ее, и, в общем, Найда стояла, даже не ела. Изначально все это увидев, я решила заснять. Найду я перевязала вот веревочка сюда, ну, естественно, она отвязалась. Ну, ничего, сейчас я это все исправлю. Дальше, кто что гоняет. Дальше у нас права качает игрушка. Вот она стоит. То есть она и сама боится кого-то, но и уже она и гоняет вот этих четверых остальных. Ну, Лиза, вот она, это изгой, я говорила. И 3 козочки этого года. То есть куда же деться вот этим 4? Фактически, если сейчас оставить все как есть, значит, вот эти 4 будут кушать урывками, что достанется им, или вообще, возможно, ничего не достанется. Ну, сейчас они возле кормушки, потому что я здесь, это точно. Если я сейчас уйду из сарая, вот свободно отвязанная игрушка и Найда, и они будут их отгонять. Это я уже понаблюдала до этого. Значит, я привяжу сейчас
найду. Вот видите, как она рогами орудует. Я не стала ее обезроживать изначально, как только решение приняла обезрожить, не стала обезроживать. Думаю, она там кашляла у нас с осени, подпростыла, видимо. Вот, а потом я ее стала привязывать вот сюда, где Марта завязана. Там такая веревочка у меня с защелкой. Вот, и она там у меня была привязана. Тут стала Марта ей прижимать ее и не давать ей кушать. Пришлось перевязать их. В общем, задачка с несколькими неизвестными. Смотрите, что вытворяет. Найда. Ну, у меня еще, конечно, есть такие мысли. Теперь уже 3-й месяц скотности. Наверное, я не буду ее теперь обезроживать. Придется ей дожить с рогами. Вернее, это нам придется дожить с ее рогами до тех пор, пока она не окатится. Не оказится. Разницы, по-моему, особой нет. Только после этого придется обезроживать. Хотя все равно у меня в голове такие мысли. Если ее обезрожить, то ее задолбят. Скорее всего. И есть еще такие мысли, может быть, кто-то мне подскажет. А что если одеть ей резинки? Ну, это, конечно, после того, когда она окатится. Одеть ей резинки, чтобы она почувствовала боль на рогах и перестала, возможно, биться. Мне ее, собственно, рога как бы и... Они, видите, загнутые, они не острые. Бьет она только, в основном, больше пугает. Вреда такого она не наносит, но вот тем, что она гоняет, вот, видите, что делает? Нападает. Вот. Может, возможно, боль от резинок, может быть, остепенит ее. То есть ударить и тем самым доставить боль самой себе. Может быть, эта привычка у нее пропадет. Попробую, в общем, но это потом. А сейчас будем завязывать. Вот, бежит Виктория. Иди сюда, Вика. Вот она прячется, бежит от нее. По углам прячется. Это не дело, конечно. Сейчас завяжем. Вот тоже прям гоняют. Так, ну у нас вот эта клетка свободная. Наверное, можно туда кого-то поместить на день, чтобы дать возможность поесть другим козочкам. Туда сено положить. Ну, а кого туда убрать? Может быть, игрушку. А вот в этой клетке у нас кормушки нет. Стоит просто бак большой, 4-ведерный. Смотрите, вот стены промерзают. Вот вам и зима. Но пока что я еще обогреватель не включаю. Надо его еще протереть от пыли, от паутины нависло. Как только появился иней в сарае, сразу всю паутину стало видно. Марта тоже привязанная. Ну, в общем, вот такие вот мелкохозяйские дела. Если этим не заниматься, то, значит, кто-то будет сыт, а кто-то будет голодный. Это во-первых. А во-вторых, еще вдобавок, вот она будет бить, ударит в живот с разгону. Тоже не пойдет. Короче, агрессивных нужно контролировать. Спуск им давать не надо. Вот 2 уже козочки зашли и думают, есть им или бояться. Боятся, стоят в клетке. Ну, количество коз многовато, конечно. Весной, возможно, будет сортировка. По-другому не скажу. Не выбраковка, сортировка. Плохих не бывает коз. Любая коза. Только в определенных условиях кому-то подойдет она. Для кого-то, возможно, и литр молока
не помешает, если это дешевенькая коза. Свое молоко она всегда оправдает. Свое житье своим молоком. Это мое мнение. Каждый человек волен свое мнение высказать, тем более на своем канале. Ну а покупать дорогих коз. Я представляю сейчас такой мороз, чтобы я делала с теплолюбивыми козами. Да еще и вдобавок такими дорогущими. Что, Марта, отвязать тебя? Тебя сейчас отвязать. Ты куда пойдешь? К Найде? Чтобы Найде весело не жилось, да? Давай я тебя отвяжу. Давай. Стой. Проверим. Куда пойдешь, Марта? А вот кого боится наша Найда. Найда! Смотрите, как они переговариваются. Одна проблеяла, и оттуда ей уже ответили. Я была однажды свидетелем такой ситуации, когда у меня утром рано был окот, окатилась козочка, окот был тяжелый. И после того, как я ее подоила, я обратила внимание, что она проблеяла, и ей в ответ ответили только те козы, которые еще не были окатившиеся. Только сукотые козы ответили ей. Прям явно было, что они переговариваются между собой. Что, игрушка, сама гоняешь, а теперь за меня прячешься, да? Ну вот таким образом все отвязанные козы, значит, вот две едят, а эти все прячутся. Виктория. Виктория. А вот она и метель. С утра так было все хорошо, и вот что к ночи. Снега много намело. Прикупила сосенку. На Новый год приедут дети. Стоит пока на улице в сугробе. Как там видно будет или нет. Так, ничего, наверное. Ой, у меня фонарь мешает сейчас. Почему так видно, непонятно. Метель мешает. В общем-то, метель может показать, где у нас в хозяйстве какие огрехи. Я, конечно, уже была в сарае, всех накормила. Вот так заметает. Метет, метет. Так, побеспокоила Александра Михайловича почистить дорожки, повозмущался, но вышел. Вот в метель сразу становится понятно, где в сарае есть дырочки. Я уже позаткнула их вот там. Сейчас попробую включить фонарик, будет видно или нет. Вот он там, поролон.
Поролон хорошо выручает, если где-то есть небольшие дырочки, вот, сеет снегом оттуда. И таким образом поролон легко можно просунуть ножичком или стамеской какой-то. И все. И уже не сыплет. Зерно они свое уже съели, сено едят. Пушок тут артистические свои наклонности показывает. Иди ешь. Мартин, он быстрее съест, чем ты. Иди. Побегать, потом как-нибудь выпущу. В рабочее время, в рабочую неделю. Время в обрез. А в выходные вот надо же и метель. Так, кормушку, ну-ка, кастрюльку. Кастрюльку в сторону убирайте. Под кормушку ее. А то по ноге ударит, будет потом косточка болеть. Самое главное в такое время что? Чтобы был корм. Корм мы всегда закупаем большими объемами. С осени закупаю зерно, чтобы было. Или, как говорят, чтобы было. Засыпали в ларе 3,5 тонны. И тонну ячменя брала. И теперь вот только из-под пшеницы достаем ячмень. В ларь туда глубоко опускаемся. Потому что ларь на 30 мешков. Большие каменные лари. Где сейчас вот было бы в такую погоду доставать зерно или там сена мало, если взять? Страшно. Бескормица — это страшное дело. А это сарай уже есть. Корм есть. Теперь самое главное, чтобы здоровье было их содержать. Утром сегодня я снимала, были даже стены в инии, а вот метель и потеплело. И стало оттаивать, значит, влажность увеличилась в сарае. Открыла вытяжку над дверью. Пусть дверь немного будет открыта. Марта, ты куда? Сейчас я дверь зафиксирую. Метет. Ну, обычно после метели бывает тепло. Ну, теперь тут под навесом будет влажно. Был бы мороз, мороз бы снег съел. А теперь раскиснет немножко. Ну, ничего. Тут все равно у нас все под метелку убрано. Если и раскиснет, то чуть-чуть. Марта, погулять пошла. Марта. Виктория, тебя выпустить? Давай выпущу. Выходите. Я им туда сено опускала. Они, видимо, съели его. Все-таки их трое. Выходите. Место есть. Давай. Иди, иди. Ой, дверь не закрыла. Иди. Верба, иди. Ну вот, сегодня уже я доить не буду. То есть я сегодня не доила ни утром, ни вечером. Только будет завтра утром. Мы начинаем запуск. То есть однажды уже пропустила. И это уже будет у меня второй раз пропуск. День к концу. Свет выключали, между прочим, у нас электричество. Хорошо, что этих фонариков у меня даже 3 штуки, и 1 большой. Они все сейчас заряженные, в заряженном положении. Ну вот так, зимой
Так бывает в селе, на деревне. Как говорят, дело было вечером, делать было нечего. Наступает зимнее время, нужно будет отдохнуть, потому что летом это сплошные гонки. 5 часов подъем, днем отдыхать некогда, вечером падаешь снопом уже. Переработка молока, работа, хозяйство, огород. Сейчас нужно восстановить свои силы, моральные тоже и физические, чтобы на время окотов уже выйти во всеоружие. Ну что ж, на этом снимать заканчиваю. Всего вам доброго, хорошего, счастья, успехов, всего, чего вы сами себе желаете. И до свидания.